Кто-то ждет подснежников, а пчеловоды ждут именно этот гул. Первый облет – это всегда до мурашек. Смотрите, как бережно они несут этот бесценный груз в улей, не теряют ни минуты. Маленькое чудо, которое мы часто не замечаем. Первая пыльца – самая ценная. Она как капля солнца на крошечных лапках. В ней вся сила пробуждения. Сезон открыт.